С заднего двора каждого дома идет тайный ход в подземный мир, где в крошечных уютных деревнях вот уже 1000 лет мирно живут эльфы, которых прозвали пикси. Но однажды появился тот, кто перевернул их мир навсегда. Берегись! Его звали Джо. Эй, стойте! На того, кто совершил осквернение, да обрушится проклятие, пикси. Отправляйтесь в мир людей и превратите жизнь злодея в кошмар! Ну, отец, кто нам дал на это право? Сверх судьбы, мой мальчик. Мы древний народ и должны хранить историю. Начнем помаленьку. Это лучший день в моей жизни. Похоже, это не мой день. Но именно в тот день Джо встретил ее. Самое время спросить мой номер. О, да, она влюбилась. Я ей нравлюсь. Это будет сказочное помешательство. Пикси, вперед, в атаку! Ты что ли сказал? Нет, я плод твоего воображения. Покажись-ка психиатру. Когда волшебство столкнется с реальностью... Мы наслали на тебя проклятие. Значит, это все вы! Мы разрушили бедняге жизнь. Отец, мы зашли слишком далеко. Они поймут, что нужны друг другу. И что теперь мы будем делать? Что-нибудь хорошее. И вместе. Сыграем в Китти. Есть только честь, война и любовь. Навел порядок в башке. Вокруг бардак. Тогда мы идем к вам. Я схожу с ума. Их проделки сводят с ума. Приключения Питти.